Это лиловый котенок, полностью гомодикозный. Вот. Это мальчик. Мальчик у нас мальчик. Вот. Это тоже у нас черненький мальчик, есть и есть девочка. Вот у нас 3 котенка. Хотели одного себе оставить. Ну, наверное, тоже продадим. Хотели оставить девочку. Вот, это девочка. Это девочка. Они сейчас с шерстью. Но шерсть, когда им исполняется год, полностью спадает с них. Это мальчик черненький. А ну, догоняю, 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 догоняю. Вот так, вот так. Ой, провалился. Ну надо же, а. Кто это куда провалился? Сейчас будет играть. Шустрые, однако. Цветочки полностью объели у нас кошечки. Мы им посадили травяничка. Травка. Ячмень посадили. Они у нас сейчас зернышки едят. Проросшие. Это мальчик, это девочка. А вот у нас еще мальчик сидит такой. И смотри. Ой, понимает, скажешь, у нас фотографируют. Они все прекрасно понимают. Очень умные кошечки. Вот так. Да, скажи, я играться хочу, а он не хочет. Я играться хочу, а он не хочет, скажи, да? Котята. Вот им 2 месяца. Они ждут любящие ручки. Звоните. Продаем без документов. Документы, я так понимаю, никому не нужны. Котят сфинксов продают очень много в интернете. Цена разная на них. Есть и дорогие, есть и не очень дорогие. А вот для себя, для души можно взять такое. Он очень умное животное. Сейчас они игривые. Очень игривые, поспят, потом играются. Кушают сухой корм, ну любят очень рыбу. Для них рыба в любом виде, жареном, вареном, пареном, да, даже на косточки бросаются. А косточек им нельзя. Косточками они забивают себе желудок. Вот. Ну, сухой корм. Лучше, конечно, премиум класс, специально есть для сфинксов корм. Горшочек им поставить, очень хорошо пользоваться древесной. Деревина вот. Она недорогая, очень хорошо впитывает запах. Для души можно взять такого котенка. Он как собака, он все понимает. Почитайте в интернете за них. Они полностью, за них там полностью очень много чего написано. Это донские сфинксы. Вот. Там история за них, их происхождение полностью есть. А это папа. Папа красавчик у нас. Масянечка. Вот такой папа. У нас очень умный котик. Очень умный кот. Масик. Масик. Кс-кс-кс.
очень занят. Ну, а котятам все равно. Звоните. Звоните, предлагайте свои варианты. Вот. Очень нужны нам, конечно, любящие ручки хорошие, чтобы заботились за них, они как детки, котята эти. Очень доверчивые, очень добрые. Вот. Вам они полностью доверяют, поэтому не обижать их. Иммунитет у них очень хороший. Прививочки надо поставить обязательно. Иначе котенок может заболеть. Заболеть и умереть, естественно. Звоните, если какие-то советы дополнительные нужны новеньким. Кто хочет купить себе, можно на подарок купить. Будет прекрасный подарок. Прекрасный, просто прекрасный подарок. Звоните. С удовольствием отвечу на все звонки или пишите в сообщениях. Всем спасибо.